Это канал творчества для всей семьи. Сегодня покажу, как сделать шкатулку из старой книги. В этом видео также техника состаривания бумаги и изумрудные камешки своими руками. Для этой работы я взяла обложку от старой книги, толстый двойной гофрокартон, фурнитура, фрагменты старой бижутерии. Подойдут любые предметы, создающие рельефную поверхность. Подойдут также оттиски из любой массы для лепки. Буду использовать трафарет. Полный список материалов внизу под видео. Измеряю размеры форзаца и толщины книги. Из двойного гофрокартона вырезала по размерам внутреннюю часть шкатулки. Оклеиваю крафт бумагой и клеем ПВА, разведенным водой. Корешок книги укрепила хлопчатобумажной полоской ткани. На странице наношу строительную шпаклевку, подойдет любая, а также текстурная паста. Рельеф страниц можно сделать обычной расческой или вилкой. На трафарет наношу тонкий слой шпаклевки. Буду использовать два трафарета, фоновый и трафарет с цветами. На трафарет с цветами наношу более толстый слой шпаклевки. Часть трафарета ляжет и на фоновый трафарет. Страницы немного зашкуриваю наждачкой, убирая острые образования. Грунтую черной акриловой краской. Композицию начинаю собирать с самого главного элемента.
Сегодня попробовала вот такой столярный клей. Существует специальный клей для техники Mixed Media. У меня такого нет. А вот термоклей не всегда подходит для этой работы, в особенности для очень тонких элементов. Этот клей быстро схватывается, очень прочный и не оставляет следов. Грунтую все элементы черной акриловой краской. Спонжем наношу по краям небольшое количество красной акриловой краски. Саму композицию окрашиваю синей акриловой краской. В бутылочке с распылителем колер, разведенный водой. Убираю немного краску методом смывки. Выделяю рельеф охрой. А затем сливочным цветом. И в конце я добавила бронзу. Сейчас я покажу, как состарить бумагу. Я взяла бумагу для рисования, вырезала по размерам внутренней части шкатулки. Заварила крепкий черный кофе и окунаю туда все заготовки. Чуть подсушила и прогладила утюгом. Приклеиваю бумагу на акриловый лак. Для изготовления вот таких камушков я взяла термоклей и силиконовую формочку. Заливаю клей в углубление. Немного подрезаю образовавшиеся заусенцы. Можно сделать еще проще. Правда, тогда нельзя будет регулировать величину камушков, и они получатся не одинаковые.
Я кладу камушки глянцевой стороной вниз, наношу немного блестящего пигмента, а затем окрашиваю акриловой краской изумрудного цвета. Камушки приклеиваю на столярный клей. В технике Mixed Media, на мой взгляд, гораздо важнее сам процесс, нежели результат. Послойное создание композиции, а затем послойное окрашивание необыкновенно завораживает. И очень интересно наблюдать, как на глазах меняется твоя работа. Напишите, что вы думаете. И обязательно попробуйте эту технику из того, что есть дома. Увидимся!